Ананас для банкета. Думаю, его можно найти на ближайшем дереве. Для этого нужно уметь высоко прыгать. Что это за перец, Алекс? Ты же знаешь, детка, это я. Овощам и фруктам лежит через это полое бревно. Но сначала нужен ореховый напиток. Без него не провести хорошую вечеринку. Желаю удачи, Мелман. Ох, ну почему тебе нужно идти туда и заставлять меня так переживать? Создателю, ты здесь, и ты можешь бить головой, а это неплохо выглядит. Боюсь спрашивать. Тараканы пытаются украсть наши запасы орехов для восхитительного орехового напитка. Я пробовал от них избавиться, но мне не позволяет рост. Тараканы сильно меня разозлили, но я смог только стиснуть их покрепче и накричать на них. А почему этим не может заняться Алекс? Другие великаны из Нью-Йорка отпугивают их только на время. Потом тараканы всегда возвращаются. Но ты можешь помочь. Понимаешь, они тебя не боятся, потому что ты сам их боишься. Но если соберешься с духом, сможешь выждать, пока они не подойдут поближе, а потом ударишь по ним головой. Но ведь ты сам сказал, я их боюсь. Тогда заберись в кучу орехов, она станет для тебя баррикадой. Да-да, правильно. А потом врежь тараканам головой, когда они придут за орехами. Фу. Как грубо. Но ты же хочешь ореховый напиток, правда? Он очень вкусный. Ладно, я согласен. Ноги-ноги! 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 Ноги! Мои ноги! Ноги, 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 мои ноги, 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 мои ноги, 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 мои ноги, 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 мои ноги, ноги, ноги.
что помогли собрать еду для нашего чудесного и неповторимого банкета. Награду за помощь мы вам дадим. Ключ от джунглей! Сэр, у джунглей нет ни дверей, ни ключа. Что же нам тогда им дать? Ну, это же банкет. Угостите их. Оу, замечательная мысль. Знаете, ключ от джунглей — это так старомодно. Да и зачем он вам? Я, пожалуй, передумал. Мы лучше дадим вам много еды. Я думал, что мы и так. Большое спасибо. Да, спасибо.